В лечебном питании рецепты достаточно простые. Например, при ожирении или при избытке слизи. То есть, когда есть камни, эндометриоз, кисты, миома, кашель, отеки и так далее, во всех этих случаях можно включить в программу рисовый чай. Для этого берем стакан бурого риса, прожариваем на сухой сковороде или в духовке до золотистого цвета. И когда нужно заварить лечебный рисовый чай, мы сначала завариваем качественный чай, подходящий под ваши нужды. Весной и летом, например, можно взять чай банчо, либо сенча. После заварки чая смешиваем его с поджаренным рисом и варим 5 минут на медленном огне. После чего процедить, остудить до теплого состояния и пить. Еще больше заметок из практики лечебного питания смотрите в моих других видео.